Вратарь это прежде всего психология, и здесь больше зависит отличное качество психологического человека, да? как он уязвим или нет, как он терпим, как он э, держит удар. Я вообще никогда не бываю доволен. Да. Если мы пропускаем, как я могу быть доволен? Я максималист и, и стараюсь при виде, там, э, вратарям, надо э, все время стремиться анализировать. Я, как правило, анализируем, смотрим, что нужно было сделать для того, чтобы сыграть в этом моменте лучше, более эффектно, эффективно. И, тем более вратарям требования сегодня однозначно выручать. Не только раньше мы говорили, вот свои бери там, ну там, а сейчас требования выручать должен команда, потому что игра складывается по-разному, и э, вратарь все более и более играет важную роль. И я постоянно общался, общаюсь с ребятами, со всеми абсолютно, с рыбкой. Интересовался, как у него идут дела с квалификацией, с э, Тиканем, когда он был. На лечении Германии и Саши Шавковскими, когда здесь и там был. Конечно, обязательно старался поддержать. Он стал хорошее впечатление, хороший вратарь, хорошее человеческое качество. Мы говорили с ним. Конечно, ему нужно время для адаптации, потому что одно дело – это клуб. Это один уровень чемпионата Украины, сборная, и задачи здесь другие. Ему просто нужно время для того чтобы адаптироваться, привыкнуть к, этим, к этому графику, к этому движению, поэтому я ему сказал, что у него есть все шансы. Ну, конкуренция всегда должна быть в команде. И правильно сказать, что в разные разноплановые, как бы разного, разного возраста, с разным опытом. Андрей, я знаю давно, лучше всех его знаю, он еще провлекался нами на чемпионат. Мира финальный час, вы помните, был, был участником. После этого сыграл достаточно игры за сборную, за клуб в Еврокубках. То есть он говорим, самый у нас опытный не по возрасту, а опытный по количеству проведенных матчей, как за клуб, так и за сборную. Ребята остаются после каждой тренировки с удовольствием. Участвуют в сериях 11 метровых, бьют. Нападающие бьют.